Всем привет, ребята, с вами я, Захар. Сегодня мы играем во FNAF 3. С первой ночи я ни разу не проходил. Будем проходить, пока не пойдем на 3 звезды. Поехали. Первая ночь. Каждую серию по 2 ночи будем стараться проходить. Так, не особо не играл во FNAF 3. Интересно, правда может появиться Shadow Freddy? Ну, смотри, он был, Манго, то Фредди, то и Бонни, то и Чика. Странно. Начнем с третьего ФНАФа. Потом, скорее всего, начнем. Ну, по очереди буду. А то, что... Ну, будем в первом проходить шестую. Сначала шестую. Ultimate Custom сначала. Он там говорит, но я не выйду, понимаете. Первую ночь нужно ничего не делать. Так, Спрингтрап. Так. Где же Спрингтрап? Так, будем проходить, не знаю. Будем просто проходить один раз. Так, девятый камеру назовем. Я не особо умею играть во FNAF 3. Так, ну что ж, самое главное нам не сдохнуть во второй ночи. Ну давайте пройдем первую, вторую ночь и попытаемся третью один разок пройти. Не думаю, что получится заведенную камеру. Так. А вот зачем мне не лазит? Не шнарит по вентиляции. Так, сколько там? 2 минуты 40. Вообще должны быть сейчас 2 часа. Ну, в принципе, FNAF. Ура. Работает. Так, где же Спрингтрап? Его нигде нету. Так. Фонугай потушился. Ну, я не знаю, кто это. То есть в этой игре, считайте, папа против сына. Так. Я не вижу Спрингтрапа нигде. Он где-то в закулисье шарится. Если не там. Нету его здесь. Здесь тоже. На 10-й камере его тоже. Он вообще есть? Ну, это уже вопрос не ко мне. Так, ну ладно, поехали. Будем проходить потом в первый FNAF после этого. Также пройдем, наверное, на хорошую концовку FNAF. Плиты какие-то. Такие выделенные, знаете. И тут, ну тут больше всего. Так, 5-я камера. О, 6 часов. Ура. Так, 6 часов первую ночь, потом сейчас вторую и всего. О, мини-игра какая-то. Так, я играю за Фредди. Не, это Фредди, да, это Фредди. Идем за Shadow Freddy. Следуй за мной. Не плачь. Это, я думаю, он плачет. Следуй за мной. Зачем? Вот, сейчас. Беги, Фредди. Его
его нет, его убил Автон. Ну и что? Я не очень это мое первое видео на этом канале, и я очень не эмоционально так. Ищем эту тварину. Я не знаю, как его назвать. По-другому, ребята. Так. Замёвываем на 9-ю камеру. Вон он пришел, походу, да? Да, вон он. Он уже есть, и мы можем его послать. Так, иди нафиг. Наш папа. Вот он, да? Нет, он. Где он? Не надо даже забывать, что он по вентиляциям еще лазит. Так, прямая вентиляция ведет к нам этаж. И вот это. Закроем. И вот это. Все, не пройдет ни один черт к нам. Так, иди на 7-ю камеру вонючую. Это не его рука? Он видео нам сломал. Скотиняк, он нам видео камеру сломал. Ладно, ничего страшного, выберемся из этой передряги. Так, все починили. Так, ну что ж, давайте вот это. Нет, это, наверное, не он. Ну потому что его тут нема, ребят. Чё это? Какая-то мини-игра, наверное. Иди на 8-ю камеру. Чувак, это не смешно. Ты где? Чурка, ты где? Он вентиляцию сломал. Вонючка. Извиняюсь за такой голос, такой простенький, такой нетревожный. Просто немножко так, знаете, не хочется орать и вечером снимаю ночью. Так, такой дерзкий. Бедная Чика. Бедная марионетка. Бедный Фокси, да? Слушайте, а он не по вентиляциям лазит сейчас? Нет, это... Он нам видео сломал. Господи, я не то нажал, пипец, это сейчас опасно будет. Извините, что я не в напряжении, там такой голос. Просто немножко похворал, поэтому... Так, все, выходим. Вот так вот делаем, ребята. Так, смотрим, где эта подвилка немытая, полудохлая. Иди сюда, он нам аудио сломал. Девайс аудио. Так, 8 минут, нормально. Так, ну, мы же не пройдем за один видос. Нам еще надо на хорошую концовку пройти, чтобы получить все 3. Господи, ты кто такой? Я испугался. Не прям сильно, но испугался. Интересно. Так, девайс тут. Вот он, падлюка. Он, кстати, может клонироваться, я читал в интернете, он может клонироваться. То есть, может один на одной камере стоит, другой, да? Давайте посмотрим. Так, ну, он опять... Не, вон он стоит. Так, и он сейчас может быть в вентиляциях, это такое хорошее. Не, нормально, по вентиляции он вообще не шастает. Иди. Он как раз таки на 8-й камере. Папа, что ты делаешь на 8-й камере? Иди на 8-ю камеру, на самую... Ой, на 9-ю, на самую конченую. Так, он будет... Все, фигня вся, короче. А что тут делают сломанные? И вообще, как они сюда поместились? Так, ну это Фредди, понятно. Фредди, да. Чё? Мне этот звук, знаете, не нравится.
Мне это тревогу вызывает. Этот звук у меня тревогу, ребята, вызывает немножко. Такую небольшую тревожку. Так. Папа, иди отсюда. Hello? Где ты? Я тебя не вижу. Паскуда. Да вали уже куда-нибудь. Господи, ребята, мне страшно. 5 часов побыстрее, давай. Нам аудио сломать. Скотина, давай, давай, быстрее. Давай, давай, давай. Так, где он? Где эта скотина? Это он? Как странно он выглядит. Что это за звук такой? И вообще... Фух, честно, у меня чуть сердце, ребята. Фух, наконец-то я прожил. Так, два. Это у нас 3 части будет, походу, 4. Так, мини-игра и конец. Видео уже 11 минут, у меня долго видео грузится. Так, теперь Боньки у нас. Чика, не бойся, я тебя не буду спасать. И сейчас там тень Бонни, да? Нет, тень Фредди. Следуй за мной. Тапочки. Дохлые тапочки. Follow me. Иди отсюда, Бебра. Бонни, текай. Бонни, убегай. Бонни, беги. Бонни, беги. Так, давайте тут посмотрим, что тут. Что это за коридоры? Может, мы Фокси увидим? Какое тут ужасное управление все-таки. Кабинет охраны. Все, идем дальше. Так, идем, зайка. Бонни. Мы кругами ходим? Ой, мы кругами ходим или как? Кто? А, это стол. Это столы или... Мне кажется. Follow me. Следуй за мной. Во, Фокси как раз таки. А что он, интересно, почему он так далеко расположены от... ну, то есть, там, ладно, пиратскую бухту сделали бы там, например, там рядом прям впритык. А они взяли, блин, сделали так, что... О, один недохлый тапочек, один живой тапочек. И сюда, да, идти. Эра. Господи, не испугался. Так, ребята. Ну, я думаю, давайте. Сейчас я выйду в меню. Так, ребята, я думаю, что можно на этом завершить. Мы прошли 2 ночи. Следующий, давайте сейчас я включу субтитры русские. Руссия, оф, чтобы было понятно. Ладно, ребята, всем пока и удачи. До новых встреч.